Юху, всем привет, друзья, с вами Гетмак Шоу, и сегодня мы снова играем On My Own. Это перезапуск прошлого ролика, просто у меня появились кое-какие проблемы с этой игрой, но сейчас все хорошо, и мы снова будем записывать все сначала. Но это видео получилось интереснее прошлого, и я думаю, оно вам понравится. Если мы наберем 4 лайка под этим роликом, то тогда выходит новое видео по этой игре. Итак, поехали. Итак, сразу же нам нужно вырубить немного бревен. Ну а пока мы рубим дерево, вот комментарий с прошлого ролика. Спасибо тебе за комментарий и, конечно, с днем рождения тебя. Ну, а если вы хотите попасть в мой ролик, то тогда просто напишите свой комментарий. И если вы увидите под своим комментарием от меня сердечко, то тогда вы знаете, 100% вы попадете в следующий ролик. Ну, а теперь мы продолжаем дальше играть. Как вы уже увидите, я уже разжег костер. Все просто несколько бревен и спичечка. И мы уже взяли письмецо, в котором как раз мы разжигали. Ну, то есть не этим письмецом мы разжигали костер, а бревнами. Сейчас перед вашими глазами я сорвал несколько ягодок, а это все, чтобы сделать ловушку для зайцев. Да-да-да. Как я помню, в прошлом ролике не было ловушки для зайцев, вот поэтому этот ролик и будет интереснее прошлого. И теперь мы ставим палки и большой камень, и вот у нас уже ловушечка. Ой, я ее нечаянно выкинул. Ну и ладно. Так, давайте подберем ее. И теперь нам нужна нора. Почему мы не можем поставить где угодно эту ловушку? Ну просто когда вы ставите около норы, то тогда быстрее появляется добыча, потому что она бегает после этой норы. Ну и, понятное дело, быстро попадается на нее. Давайте подрубим еще немного деревьев. Они нам точно не помешают. Алин, что ты смотришь? Давай, катись отсюда. Так, ну ладно, давайте уже обратно собирать наши палки и бревна, потому что они нам пригодятся. Если что, я пробую какие-нибудь крафты, может получится что-нибудь. Но, к сожалению, нет. Помню, когда я просто проходил вот здесь, и здесь был еще один такой маленький сундучок, в котором была еще одна записка. Но почему-то сейчас ее нету. Не знаю почему. Кстати, я уже взял мясо, как вы видите. И сейчас я покажу, как его жарить. Так, я отлучился на кое-какое время. Так, давайте... Так, что я хотел-то? А, мясо, точно. Так. Сейчас мы сначала возьмем само мясо. И мы просто теперь ставим на костер. Блин, ночь! Надеюсь, у меня оно не пропадет. Ну, мясо не пропадет. Блин, она походу все-таки пропала. Эх, придется снова ставить ловушку. Ладно, давайте снова найдем нору и поставим туда нашу ловушечку. Большой камень, хотел сказать. Так вот, мы собрали ягодки, теперь мы идем искать нору. Кстати, кто не понял, зачем нам ягоды, напоминаю, что они нужны для ловли самих зайцев. Блин, ну фиг их найдешь, конечно. А вот один нашел. И теперь мы ставим свою ловушечку, конечно же.
Ладно, давайте еще немного соберем. Просто я не туда нажал, я нажал на ягодки. Теперь я их собрал. И у меня полный инвентарь. Поэтому давайте сейчас мы нормально поставим нашу ловушку. Вот она. Вот сюда. Ну, пускай так. И ягоды, блин. Вот, ну, вот, все, ставим. И все, можно уходить. Ну, походу, у нас все и так же в сундуке, что было и раньше. И вот наше мяскон. И наконец я вам могу показать, как я его ем. Потому что в прошлой серии я не смог его съесть, потому что я еще не знал, что можно делать ловушечки. Итак, давайте мы поставим еще одну ловушечку. И на этом будем заканчивать. Там, оказывается, было что ли 2 мяса, или я не подобрал? Так, давайте я сейчас пожарю, покажу вам. Вот, жареное мясо. Итак, смотрите. Давайте, вот. И мы ее к аватарке своей. Так, давайте чуть-чуть отойдем, чтобы я вам полностью показал. То есть вот мы берем эту еду из инвентаря и подносим ее к нашей аватарке, ну, к самому персонажу. И вот мы едим. Офигеть. Это прикольно. Ну что ж, там уже кто-то попался, но мы узнаем это уже в следующей серии. Может он заяц, а может белочка. Ну что ж, на этом у нас все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите крутые комментарии. Всем удачи, всем пока!